Студien楼, там акробати, жонглери, всі всі І потім виходить конференція, каже, а зараз смертельний номер, факір. Виходить факір, ставить перед ним таку велику дошку з цвяхами, він голову раз і сідає на ці цвяхи. Ся. Голос із зала. А вам не боляче. Ну, перший раз так, а потім головне в дірки попадати. Чувак приходит в магазин, говорит, спичек. Продавщица говорит, да не орите, я не глухая, вам с фильтром или без? Приходит мужик в магазин, спрашивает, у вас трусы есть? Продавщица, нет. А в продаже? Я с продавщицей, парень молодой. Говорит, давайте водку. Она говорит, паренек, тебе 18 лет есть. А он говорит, а у вас лицензия есть? Вона говорить, ну що ти зразу проблеми. Я тут себе такі бис присмотрела за 4,5 тисячі. Що ли? Малий хлопець приходив в магазин, замовив, і продавщиці йому перепитує хлопчик, а ти певен, що мама сказала купити саме 5 кілограмів цукерок і 200 грамів картоплі? Найбільний. Продається дідська ваночка з центрофугою 800 оборотів в минуту. Ну що, їжте гості дорогі, а в кого совсем совісті нема, то приходьте ще й завтра. Другія приходить дружин. Е, велика, таке товсте, черево таке аж. аж Аж вивалюється, каже, ах, батона лікар, така справа, що, що, що робити з моїм черевом, не знаю. Лікар думає, ах ти ж скотина така, обжираєшся, сацивиш, шашликами, бухаєш, той черево росте. Ну, почекай, ти мені мозги париш, я тобі попарю. Ви знаєте, каже, подивився, от дані ваших аналізів свідчать те, що ви вагітний. Ах, як то може бути? Ну, от сучасні дослідження показують, що зараз таке можливо. От ви, ви просто вагітний через це. Ну нічого, от. Та що ти, ти обманюшсь, не може бути? Ну, не знаю, ходіть до нашого головного лікаря, він підтвердить. Той пішов, той набирає. Головному лікарю. Микола Петрович, зараз до вас грузин прийде з таким чаром. Скажіть йому, що він вагітний. А добре зрозумів. Той заходить? Ах, що, що за справи? Кажуть, що я вагітний. Той подився. Точно, по всім даним, точно, ви вагітний, але ви не хвилюєтесь, у вас шостий місяць, ви зараз знаходитесь під наглядом медичним, ми до вас прикріпимо санітарочку, будемо, все нормально, будете народжувати, все буде добре. А зараз що? Зараз йдіть додому, спокійно, ведіть нормальний спосіб життя, тільки пити вам уже не можна, побережіть себе, ви все-таки це так, така важлива подія в вашому житті, то йде додому. Боже, світу білого не бачить. Вже до хата заходить, тут зверхнепорку сусід. ва батона Серго, зайди до мене, са будемо їсти, вино, пити, шашлик, в шахмати пограємо. Блін, догралися вже. Арієць. Ми ділаємо людей чище. Китаєць. Ми ділаємо людей чаще. Людина йде. Вулицею. В незнайомому місці і дивиться на одній вулиці три майстерні взуттєві. Він такі, що за історія? Бачить на одній написано: краща взуттєва майстерня е в цьому місті. Е Інша краща взуттєва майстерня на всій планеті. І остання вивіска: е краща взуттєва майстерня на цій вулиці. В молдавскую службу спасателей прозвенел тревожный звонок. Спасатели молдавские стревожились, но на всякий случай трубку не взяли. Приходит зритель в театр, опаздывает уже, подходит в гардеробу, отдает куртку и говорит, пожалуйста, повесьте куртку, я бегу уже в зал. «Не повешу, у вас нет петельки!» что, ну, «Ну и что, что нет петельки? За, за капюшон повесьте!» «Не повешу, у вас нет петельки!» да «Вы что, не понимаете? Я же спешу на спектакль! Спектакль сейчас начнется!» «Не начнется! Вон, все актеры сидят, пришивают петельки!» Хозяйка дома говорит квартирянке: Как же надоели твои постоянные похождения любовника? А что, он и к вам заходит? Извини, у меня уже есть девушка. Если тебе предложат Ламборджини, тоже скажешь, у меня уже есть Жигули. Говорят, что самое большое счастье для женщины это выйти замуж за мужчину, за которого она хотела. Но на самом деле самое большое счастье для женщины это выйти замуж за мужчину, за которого хотела выйти другая. У француженки спрашивают, а вы, вы во время полового акта с мужем разговариваете? Ну да, если телефон рядом лежит. Чувак приходит под утро домой, никакенный в общем, пьяный. Жена, ты где был? Где ты ходишь? Блин, ты что такое? В общем, на него шквал эмоций. Говорит, ты тихо, тихо, успокойся, там такое случилось, блин, этот вулкан взорвался. Какой вулкан? Ну как, ну вулкан взорвался, там, короче, туман, пепел, ужас, в общем, там такое страшное я вообще, еле домой пришел. Какой вулкан? Что ты рассказываешь? Ну этот, эй, я, фи, эй, фиат, эй, Та коротше бухав я. <рив> дівчина через інтернет познайомилася з хлопцем, переписувались, там різні теми. політиці підходять, там в особистому житті ніби всі цікавості, музика така сама, однаково люблять. Ну, один одному сподобались. Обмінялися фотографіями, домовилися вже. Він пише, давай зустрінемося, я тебе запрошую, підемо в ресторан, там ввечері домовилися. коли дівчина значить, ввечері чекає, нафарбувалася, вечірня плаття, діла. Туфлики на каблуках, колготочки, все приготувалася, чекає. Півгодини пройшло, нема, година, півтори години, дві години немає. Вона думає, ну все, капець, припав вечір, знімає все з себе, те платіжко на плечики, вішає колготочки, вдягає піжаму, робить собі той вдягає тапочки, сідає перед телевізором, кавоньку робить. І тут дзвінок в двері. Вона відкриває, на порозі стоїть хлопець, такий смокінг, з букетом квітів, каже, блін, на дві години запізнився, вона ще не готова. Дорогой, да чего же ты мне подозрительный? А как же с тобой иначе? Ну не надо же в каждом человеке, сидящем у меня в шкафу, видеть моего любовника. Андрюша, ну Андрюша, ну почему ты злишься? Потому что я Саша. На остановке обычно подходит парень к девушке и говорит, э, девушка, вы не подскажете, который час? Она говорит, нет. Жаль, а я такой клевый в постели. Все женщины любят нежных, ласковых любовников. Но, к сожалению, все нежные, ласковые мужчины уже имеют любовников. Молодая артистка пришла в театр, ждет, ждет роли, а роли все нет и нет. И она вот жалуется, народной артистке такое уже бывало, и говорит, что-то вот никак, никакой роли. Когда уже хоть какая-то роль будет?» а та говорить, ну, ждать. Он Говорить, так я ж дам, Скажите, кому і сколько. Загибає старий юрей, лежить, дивиться на всіх прискіпливим оком. На очах, а, точніше, на губах з'являється саркастична посмішка. Дивиться і говорить, дивлюсь я на вас. воды совсем не хочется. Ну, и ситуация опять-таки опять, опять в Одессе. Ну, обращаются к риэлторам, можно снять квартирку поближе к морю. Так, выглядишь недорого. А, ну, это не вопрос, я вам там на быке постелю. Носит в джунглях удав проглотил двух разнополых кроликов. С тех пор он не нуждается в еде. Папа, скажи, пожалуйста, наш ежик умер от старости? Да, сынок, он умирал в старости. Если бы он был молодым, он бы смог убежать от паровоза. Знаете, кто такие Эти собаки, которые бегают за велосипедистами, за мотоциклистами? Души умерших гаишников. Ну, расскажи, как ты с тараканами справилась? Я купила китайский карандаш. Ну и что? что? Ничего. Сидят, рисуют. А думала, мама, дойте черепаху. І та Боже, мамунчик, в мене черепашка, як я її люблю. Му, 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 му. І зноситься з нею цілий день і купає, і в ліжечко кладе, і для неї будиночок збудувала. досилась насилась, На ранок будуть маму. Мама, мама, моя черепашка здохла. Мати, ну що ти, донечко? Ну може вже і вік вийшов. Вони ж не може не так довго живе. Мамочка, що робити? Боже, яка я нещаслива. Донечко, ну не плач, не плач, це моя. Знаєш. Ми, а знаєш що ми зробимо? Ми давай зробимо з тобою сьогодні таки коробочку для цієї черепашки, покладемо її туди, а потім е, покличемо друзів твоїх, е, купимо торт великий, купимо Кока-Коли. Молодиви ця слуха. А потім черепашку цю поховаємо, зробимо горбик квітами прикрасимо, проведемо її разом з твоїми друзями. О, мала заспокоїть. Тут раптом черепаха висовує голову. Дочка, І, мама, мама, а можна я сама голову відкручу? Маршрутка номер 47 по Києву їде. Пробки там, через міст людей набилося. Раптом там він свободний простір появився. Він погазав, вискать, баба, стовп, врізався, навколо літають колеса, дим. І голос такий: блін, монетки перемішалися. Ну, Хитрий киїшник, карауліт під рестораном, там, п'ятниця вечір. думает, когда же там сейчас кто-то выйдет уже пьяный. Значит, выходит компашка такая вся, подгулявшая, садится по машинам, разъезжается. Ну, он так заметил, кто самый такой, что на ногах не стоит, за ним поехал, останавливает его. Давай, дыши в трубочку. Дыхнул, что никакого результата, все нормально. А как это так? Так я же сегодня дежурный по отвлекающему маневру. Два скелета. Гуляють вночі по кладовищу. Нікого немає, класно. Ну, вони, може, там, Шекспіра цитують чи що. Тут бачать, хтось мотоцикл лишив з ключами все. Бери й їдь. Один так збирається вже сісти, а інший починає бігти назад. Він такі е, друже, та куди? Давай покатаємось. Ні, пробач, я не можу. Я, я за документами. Вечір. Навіть ніч біля під'їзду стоїть збоченець довгому притті і чекає. Тут іде дівчинка така маленька з бантиками, ля-ля-ля, він її хап під'їзд затягнув. А, -а, -а, -а притиснув до, до батареї, до радіатора. Каже: Ой, що зараз буде, ой, що зараз буде, ой, що зараз буде! Вона тядечку, тільки не лякайте. Матичні мама з дочер'ю. Беседуют. Мама волнуется немножко, говорит: Свет, ты уже у меня взрослая девочка. Тебе уже 14 лет. Я слышала, что, в общем, хотелось бы с тобой поговорить на одну очень интересную тему. Потому что ну, рано или поздно мы с тобой должны будем поговорить об этом. Поэтому я как бы хотела бы поговорить с тобой о сексе. А дочь сидит такая, говорит, да, мам, ну чего, не стесняйся, спрашивай, спрашивай. А прикол был, когда я поступал э, в театральную в Москве, театральный Е, когда можно было без сдачи э, документов проходить туры в нескольких местах. В общем, щуки на щепки нам... Э, э, Гитис не получилось. Мхат один оставался последний. И это. Я думаю, ну ладно, не получается этими баснями, стихами. Может, покажу себя как-то в каком-то свете лучшем. Свои способности. Вот у нас 10 абитуриентов и преподавательница. Вот тоже в очках такая сидит. То есть там так кто принимает экзамен. Ну, первый, второй, там что-то встают, говорят, садятся. И что-то меня уже начало типать, и опять же накрутил себя, и все, думаю, буду, короче, непонятно каким больным, в общем, и весь такой, такой меня скрутило, вот такого всего, как какие-то звуки издавать, в общем, и видно так переиграл, что, вернее, даже э -э, поверили. Девочка сидела рядом, она так испуганно, испуганно так и такая руку тянет. Тут, молодому человеку плохо. Да, это экзаменатор, что очки опускают, ну если плохо, выведите его. И меня справа, слева подхватили, я там еще сильнее. Меня раз за руки вывели за дверь на кресло и закрыли дверь. Я когда так якобы уже себя пришел, думаю, ну, ладно, так-то так. Значит, не поступил. двух сотрудников одной компании может быть даже завода я вот точно не помню в общем пожилого и молодого отправили в командировку в другой город они приехали благополучно поселились в гостинице все в порядке все хорошо вечер наступил они все дела порешали вот как бы ребята серьезные день есть вот. решили немножечко выпить по бутылке пива посмотреть телевизор вот Выпивают, ну и как-то пожилого уже разморило немножко. Он как бы уже в возрасте. Он, он говорит: ты да, досматривай там себе телевизор, а я влягу лягу покимаю, посплю уже. Устал за сегодня. Не вопрос. Ну, как бы заснул. Молодой, ему не терпится, он как-то не может себе место найти, выпил уже пиво, не знает, что ему делать. И тут, значит, он взял какой-то там <къем> журнальчик, этот гостиничный, ну, там написано, эскорт-сервис, девочки, то есть, скрасят ваш досуг и так далее, и тому подобное. Он, недолго думая, как бы звонит, вызывает двух. Ну, потому что думает, с одной как-то скучно. Ну, и, и так подумал, что, ну, если одну, как бы, себе возьму, девушку такую, легкого поведения, то пожилой как-то не поймет, да, лучше уважу старика, там, как бы, да, и ему тоже. А этот спит. В общем, он одну себе выбрал, говорит, я пойду с ней, значит, в ванную заниматься там сексом. А, а второй, он говорит, а ты, значит, очень аккуратно не буди моего старшего товарища, не буди. Просто одеяльце приподними и очень аккуратно, по-французски, ну, будем говорить орально, сделай ему хорошо очень аккуратно у вашего старика. Понятно? Да, понятно. Хорошо. Договорились, они, значит, ушли в ванну, тут все, значит, происходит. Ну, и там в ванной, видимо, тоже уже все случилось с этой, и они по какой-то причине там вышли, значит, даем, и прислушиваются, что происходит. Ну, слышат, значит, соответствующие соответствующие происходящие звуки, и, и тут слышат сдавленный хриплый голос этого пожилого мужика, который говорит, «Василий, ты что, с ума сошел?» Бачив якийсь не ефірчик на М1, коли Кузьма з а, двома ще співведучими починають стюбатися на досі хат і жорстко материтись в ефірі, а, жорстко лаються в ефірі, так що ну, тими словами, що не можна. І асія сидить і така в шуці, і... боже, куди я попала? Куди я попала? І, врешті-решт, коли вони її довели до білого каління, Звучить э, команда режиссера. Так, все, до эфира 5 секунд. Я давно на Украине, но продолжают еще с моим именем эти приколы случаться. Когда спрашивают, как тебя зовут? Я говорю, Ашот. Не, ну как тебя зовут? Я говорю, Ашот. Не, ну я хочу, чтобы познакомиться с ним. <laughs> Уже на четвертый раз, когда говорю, Ашот. А, тогда только доходит. よいしょ。